Господь Иисус, мы благодарим Тебя за это время, Боже. Я верю в это время благодати, Боже. И дай нам, как верующим в Тебя, Боже, Отец, без всякой, Господи, парадигмы какой-то, Боже, без всяких стереотипов, принимать от Тебя, Боже, просто Слово в свое сердце во имя Иисуса Христа. Боже, слава Тебе и честь. Аминь. Аминь. Дорогие, сегодня, я уже сказал, сегодня начало Страстной недели. Сегодня мы говорим о том, что мы постепенно, приближаемся к Пасхе. Пасха будет 24 числа, ту, которую мы празднуем в России, естественно, потому что есть Пасха, которая празднуется римокатоликами и лютеранами сегодня. Она празднуется, да. И иудеи Песах празднуют, да, сегодня. Но, дорогие, мы по российским канонам, идем, начинаем только, поэтому слава Богу. Для нас же, понимаете, Пасха каждый день. Просто Господь, Он воскрес, и Он не умирал для нас. Все, Он живой. Поэтому, слава Богу, мы празднуем, то есть эта неделя начинается у нас, и, конечно, она начинается с чего? Господь вошел в Иерусалим. То есть вот эта страстная неделя, то есть каждый день чем-то ознаменован, то есть что-то произошло, кроме там, по-моему, среды. В среду они отдыхали, вот. А вот каждый день что-то было, что-то такое знаменательное. Но начинается с того, что Иисус вошел в Иерусалим, зашел в Иерусалим. И это событие некоторые, конечно, знают, особенно вот учитывая, что мы в России, как вербное, воскресенье. Кто-то говорит, кто ближе туда, к тому востоку ближнему, они говорят, пальмовая все-таки. Пальмы мы режем. Какая верба? У нас нет, а у нас верба. То есть, дело вообще не в пальме и не в вербе. Вот так скажу, Дело в том, что Иисус зашел в Иерусалим. Хотя, конечно, знаете, у всего есть свое значение, все цветет, у нас просто что цветущего-то в это время? Только верба начинает цвести, все остальное сухари. Понимаете? То есть сухарями же не будешь трясти перед Господом. Поэтому, естественно, мы берем то, что цветет, ставят там кто-то, не мы, православная традиция такая. Вот. А кто-то пальмы режет. Сейчас пальмы тоже так просто не порежешь, тебе сразу, выпишут чек, так говорится. Вот. Поэтому где-то пальмы, где-то это. Кстати, знаете, почему пальмы резали? Интересно. По традиции еврейской пальмы режутся в какой праздник? Знаете? Суккот. Суккот. Конечно, шалаши делают, временные убежища. И вот эти шалаши, они связаны с тысячелетним царством. То есть есть такой прообраз, что однажды люди будут вот так жить в простоте перед Господом. И вот эти листья, они, когда резались, то есть для Христа, они тоже говорили о том, что подразумевалось, что вот тот царь, который достоин, который вот связан с нашим будущим, мессианским будущим, которое высвобождено было. А какое будущее было высвобождено? Мы до этого дойдем, я вам дальше потом расскажу. Но, дорогие, события, Иисус вошел в Иерусалим. Оно радостное. Аминь. Или не радостное? Радостное, да, но оно и печальное. А радостное то, что благодаря тому, что Иисус вошел в Иерусалим, мы сегодня сидим здесь. Аллилуйя. И если бы Он не вошел в Иерусалим, я не знаю, как бы мы здесь с вами собрались. Потому что не было бы ничего. И Иисусу нужно было войти, и поэтому Он вошел. Это радость. Но, дорогие, печальное. Почему? Потому что Иисус, войдя, Он встал на путь. Он встал на путь, где Он терпел страдания и переживал предательство. И это печальная сторона того, что произошло. Эту историю о том, как Иисус с триумфом въехал в Иерусалим, интересно, что она упоминается во всех 4 Евангелиях. Представляете, кому-то нужны места Писания? Давайте, запишите. Матфея 21 глава, с 1 по 17 стих. И мы ее потом попозже сейчас прочитаем. Марка 11 глава, с 1 стиха по 11. Луки 19 глава, с 29 стиха по 40. И Иоанна 12 глава, с 12 стиха по 19. Так вот, все 4 Евангелия упоминают эту историю. А интересно, что
не все истории, дорогие, упоминают все 4 автора Евангелий. Есть истории, где где-то они указаны, а есть где-то не указаны, понимаете? Поэтому это, вот именно вот это уже говорит о событии, то есть о важности события, которые не могли не упомянуть. Потому что некоторые истории кто-то просто не упоминал, потому что как бы не посчитали важным, потому что был написан текст для определенной категории людей каких-то. Ну вот Матфей писал евреям, понимаете, там, а другие там писали для других. И вот интересно, что вот в этом все сошлись, то есть они все ее упомянули, потому что это было очень важно. И знаете, что самое интересное? Это и по сей день очень важно и имеет значение для всего христианского мира. Поэтому есть и вербное, слава Богу, да, за них, есть и пальмовое, и за них, слава Богу, ну и есть и наше, да, что Иисус вошел в Иерусалим. Поэтому по сей день, то есть для всего христианского мира, это тоже выдающееся событие. И, конечно, мы вербы не режем, да, учитывая, что как бы это не наша традиция, но понимаем, что когда люди идут с веточками, мы надеемся, что они празднуют вход Господень в Иерусалим. Да, мы надеемся, потому что мало кто понимает вообще, что это значит. Но я думаю, Бог дает благодати некоторым, что они с пониманием к этому относятся, к этому событию. Вот давайте тогда прочитаем, чтобы дальше двигаться. Откроем Евангелие от Матфея, 21 глава, и прочитаем с 1 стиха вместе с вами. Когда они приближались к Иерусалиму, мы будем читать с 1 по 11. Когда они приближались к Иерусалиму, пришли в селение Вифагия. Вифагия, очень такое интересное селение. Конечно, много бы хотелось рассказать, вот знаете, о каждом городе, который окружал Иерусалим. Но ладно, будем двигаться. Это Вифагия, это 1,5, я так скажу вкратце. Вифагия это километра 1,5-2 от Иерусалима находится город. И то есть между Иерихоном, так скажем, то есть, который находился у Иордана, и Иерусалимом, есть 2 селения, которые назывались Вифания и Вифагия. Вифания – это там, где был Лазарь, то есть его сестры жили, и там Иисус часто останавливался. Это 3-4 километра от Иерусалима. Вифагия находился 1,5-2 километра, и там Иисус не останавливался. Но город чем примечательный? В нем пекли хлеба предложения для храма, и постоянно приносили свежий хлеб в храм. Вот это примечательно. И еще он находился на таком расстоянии, что было понятие такое, знаете, субботний путь. Кто-нибудь слышал такое понятие? Субботний путь – это тогда, когда в субботу, чтобы тебя не посчитали, что ты работаешь, нельзя было ходить много. Но вот до туда можно было дойти, и это считался не грех. Да. И еще, кстати, чем примечательна Вифагия, что Иисус сказал оттуда ученикам привезти осленка. Да, потому что, чтобы не грешили, давайте вот оттуда. И они привели. Вифагия. Что расположен на Оливковой горе, да? Оливковая гора, вы знаете, да, это Гефсиманский сад, то есть это вот эта гора находится. Аллилуйя. Я вообще помню, я учился в Ворте, знаете, я всю географию, я там ни разу не был. Но я как будто прям представляю, как я иду по Гефсиманскому саду. Ой, Боже мой, иду. Оливки. Ой. Ладно. И Иисус послал вперед 2 учеников, сказав им: идите в селение, которое перед вами. Вот из Иерусалима перед вами только одно селение, Вифагия. Запомните, Вифагия. Кстати, переводится как дом смокв. Да. Вив – это бейт, по-моему, как по-нашему вив у них бейт, а фагия – это, смоквы, дом смокв, земля смокв, место смокв, так скажем. Ну, то есть типа изобильное смоквами. Хотя смокв там что-то говорят не сильно много. Ну да ладно. И Иисус послал и говорит: идите, перед вами вот это селение, там вы сразу же найдете привязанную ослицу. Так, простите, привязанную ослицу. Ага, это я чуть-чуть другой перевод читаю, да? Ну ладно. И рядом с ней осленка. Отвяжете их и приведете ко мне. Вот знаете, что мне нравится в учениках?
Мне нравится, вот есть, вот в православном мире есть такое понятие послушники и непослушники. Вот непослушники это те, которые, как бы, они, знаете, по-своему что-то там, короче, я не считаю это там, ну, типа, это не мое, это, ты говоришь что-то, а они как-то, знаете, короче, непослушники, да, они как-то по-своему все воспринимают. И не факт, что это, в смысле, они такими останутся, а возможно, они потом однажды изменятся. Послушание же, вот, кстати, такое дело, оно может затянуться. Да, и некоторые в послушании в монастырях ходят, могли бы года, ходят 2-3. То есть вот пока вот это все на место встанет. Поэтому слава Богу, что есть процессы, которые нас как бы формируют. Да? Но вот послушники, это вообще, это просто, знаете, вот без послушников, мне кажется, Христу бы трудно было наслаждать бы царство свое здесь. Понимаете, почему? Потому что ему нужны послушники. Он им говорит, идите, найдете вот эту ослицу, осленка, отвязывайте и ведите ко мне. Вопросы бы задали Иисуса, что нам там будет, может нам по шее дадут. Вот не задают, да, и вот просто идут и делают. Почему? Ну что, Иисус сказал, значит, все должны понять вообще. Что тут непонятного? Ну ладно, и дальше он говорит, если кто-нибудь вас спросит, наперед сразу, если кто-нибудь вас спросит о том, что вы делаете, что вы делаете? Бах, по шее, да? Вот если так кто-нибудь спросит, то отвечайте. Они нужны Господу. Да. С моей машиной так не делайте. Я не пойму. Да? Говорит, они нужны Господу. И вам тут же дадут их. Тут же. Ну хотя, один брат ко мне подходит и говорит, мне надо съездить, у меня машины нет. Дай свою машину. Подходит ко мне. Это было испытание для меня. Я так, знаете, секунды так. Раз достаю ключи, на. Он уехал, приехал, слава Богу. Вот. Они нужны Господу, и вам тут же дадут их. Собственно, я не согрешил в тот день. Это что произошло? Смотрите, это произошло для того, чтобы исполнилось сказанное через пророка. Скажите дочери Сиона, вот идет к тебе царь твой, кроткий, верхом на ослице и осленке, сыне вьючного животного, подъеремной. Ну, то есть, которая запрягалась, да, животное. Ученики пошли и сделали все так, как велел им Иисус. Послушники. Они привели ослицу и осленка, положили на них свои плащи. Иисус сел поверх их. Большинство собравшихся начало расстилать свои плащи на дороге. Другие срезали ветви с деревьев и тоже расстилали их. Толпы людей шли впереди и позади него, громко кричали: «Осанна сыну Давида! Благословен тот, кто приходит во имя Господа! Осанна в вышине небес!» И когда Иисус вошел в Иерусалим, весь город пришел в волнение. И все спрашивали: кто это? Кто это, что все так ликуют? Кто это, что все такие прям какие-то необычные? Почему они все такие? И это, знаете, это прям заводит, когда ты, знаете, вот бывает так вот, было с кем-нибудь такое, знаете, включаешь там что-то или где-то играет, мелодия такая есть, танцевальная, и ты такой стоишь, думаешь, это неверующая музыка, а сам уже стоишь, подтанцовываешь. Было такое? Да? Но есть такая история. Вот у меня такое часто, я люблю двигаться. Ну, вы редко это видите, конечно. Но я такой, знаете, я дома часто танцую. И знаете, и вот представляете, ты приходишь в Иерусалим, праздник Песах, тут все люди, там же, кстати, тысячи людей приходили. И там вот эти все люди как бы, и в бам движуха, и все движутся. И ты такой: не буду двигаться. Нет, ты включаешься. Кто это? Что происходит? И они говорят: это пророк Иисус из Назарета, что в Галилее. Это ключевые слова. Кто видел? Вот смотрите, когда ты слышишь, например, про человека, вот такой человек ездит, такие дела творятся, такое делает, и ты его в глаза не видел. Ну, думаю, сейчас убираем просто мертвый YouTube, нету его, все, умер. И ты не знаешь, как он выглядит.
Но когда ты спрашиваешь, кто это? Это тебе говорят, это пророк из Назарета, Иисус. Это тот. Сразу все на место становится. Все сразу понимают, про какого Иисуса идет речь. Это Иисус. Побежали быстрее ножи, ветки срезать, все подкидывать. Почему? Это же Иисус. То есть, если ты не отреагируешь, ты же без благословения уйдешь. Это же пророк Иисус. Вот такая вот история. Помолимся, братья и сестры. Итак, дорогие, что мы видим? Что мы видим? Иисус въехал в Иерусалим. Сегодня ничего, как сказать, сверхэкстремального вы не услышите, в смысле от меня. Мы сегодня идем по следам Иисуса. Страстная неделя. Мы сегодня вспоминаем, да? Мы сегодня вспоминаем. Ну, может быть, и услышите, я не знаю. Но я буду говорить то, что больше всего написано. Иисус входит в Иерусалим. Как входит? То есть въезжает, да? На спине осленка, на котором никто раньше не ездил. На сыне подъеремный. Никто раньше не ездил. Кстати, интересно, что про осленка и ослицу упоминает только одно Евангелие. Все остальные просто про молодого осленка. То есть, по сути, получается, что он сидел не на ослице самой, а на осленке молодом. Да, на котором никто раньше не ездил. Ну не думайте, что Иисус типа такой большой взрослый дядя залез такой в 33 года на осленка, который только родился, как бы. Нет, он был просто как бы вот уже на выданье, так скажем, в смысле. Можно было уже запрягать. Так вот, на нем раньше никто не ездил. Люди многочисленно, смотрите, многочисленно, то есть там написано толпы народу, да? Кстати, интересно, слово написано прям толпы. Кстати, недавно слушал одного раввина. Он говорит, вышла встречать его. Я не знаю, конечно, не хочу с ним спорить, как бы он раввин, тем более в Иерусалиме. Он говорит, 2/3 населения. Ну, я, конечно, думаю, слушай, а где все те, кто пришли на праздник? Ну, ладно, не буду, я говорю, не хочу с ним спорить. Но он говорит, народу было около 50 тысяч. Это просто колоссальное в смысле количество людей. Так вот, когда мы говорим толпы, это не просто там 17 человек, зевак такие сидят, привет, Иисус. Нет, там просто как возле храма. Так вот, люди многочисленно выходили, чтобы поприветствовать Иисуса. Они раскладывали перед Ним свои одежды и пальмовые ветви и кричали «Благословен тот, кто приходит во имя Господа». Благословен. Другими словами, дорогие, случилось именно то, что предсказал пророк Захария. Захария, если вы откроете Захария 9:9, написано «Ликуй от радости, черь Сиона», то есть дочь Сионова, да? «Торжествуй, черь Иерусалима. Се царь твой грядет к тебе, праведный и спасающий, кроткий, сидящий на ослице и на молодом осле, сыне подъеремной». Это конкретно слова пророка Захарии задолго до этого происшествия. В смысле события. В этом и была, по сути, цель, дорогие, въезда Иисуса именно таким образом. То есть, по сути, Он публично демонстрирует, то есть и объявляет им то, что пророчествовал Захария. Я Мессия, и я царь, и я вхожу. Понимаете? То есть вот это буквальная демонстрация. То есть я прихожу, как и было предсказано. Помните, да, Иисус говорит, что пастырь, он дверями заходит, вор заходит, Индия. То есть, да, в смысле, в окна лезет, в щели, в трубочисты какие-то там, знаете, как Санта-Клаус, там вот это есть такое, через трубу. А это все не благословение для нас, дорогие. Благословение то, что входит через двери. Вот как Иисус, понимаете? Он говорит, я вхожу, как ваш Мессия и ваш царь. И люди ждали. Люди ждали своего освободителя. Ждали люди. Потому что много было мессианских пророчеств, то есть о Мессии. И Иисус въехал, то есть так, как и было принято в то время. В то время все триумфаторы, то есть это, вы помните, да, это римское время такое было, колонизация. Все триумфы, они были
именно таким образом традиция была въезжать так, чтобы все увидели. Все, то есть могли почтить. Победители, цари входили, которые завоевывали там что-то. Все входили подобным образом. То есть Иисус тоже зашел с большим триумфом, то есть с большим торжеством. То есть это, знаете, не то чтобы как бы, когда тебя любят, конечно, что там не торжествовать, да? Ты заходишь, все знают, что ты хороший, и тебе торжествуют. А вот, знаете, есть страны, где некоторые радуются, потому что их заставляют. На торжество выходит, потому что их заставляют. Не буду называть эти страны, но есть. И поэтому такое немножко, конечно, печальное торжество. Но здесь явный триумф. Иисус заходит. Кстати, о расстилающей одежде еще хочу сказать. Расстеленная одежда, то есть что это было? Писание нам показывает, что когда стелили одежду, это говорило именно о почтении к царской власти. Ее не расстилали кому абы. Есть там в 4 царстве, допустим, запишите себе домашнее задание, 4 царств 9:13, вот залезьте, прочитайте. То есть, что когда ты конкретно знаешь, что царь помазывает царя на власть, на царство, тогда люди стелили свои одежды. А почему они стелили одежды? Почему не персидские ковры? В конце концов, там этого тоже добра хватало, наверное, да, в то время. Но почему нет? Почему одежды? Кто-нибудь может сказать? Давайте такой вот. Смирялись в чем? Да, завет. А почему? Вопрос нелегкий, я понял. Вопрос нелегкий, но есть, да, о чем подумать. Но давайте я правильный ответ дам. Вы были близко все. Очень близко. Я даже почувствовал, вы уже почти мой ответ сейчас скажете. Одежда, дорогие, сегодня, вот если смотреть сегодня, она вообще ничего не значит. Ее настолько валом, что вы можете просто раз в год вычищать свой гардероб и раздавать это, причем без сожаления. Некоторые, конечно, вот эти босоножки ни разу не одела, купила, но не одела, придется отдать. Конечно, у кого-то бывает. Но в целом мы же понимаем, сегодня одежду производят, дорогие, в несколько сотен раз больше, чем нужно для этого человечества. Представляете? Их просто тоннами уничтожается эта одежда, раздается, все выбрасывается. Я знаю, знаете, есть репцентра, куда мы отдавали одежду, массово отдавали. И из-за того, что там тоже столько одежды не нужно, и она тоже не такая прям, знаете, новая коллекция, они что делали? За отсутствием стройматериалов они брали между бревнами, прокладывали эту одежду и как вату и ложили, строили из них дома. Чтобы люди жили, по крайней мере. Что, ходить никто не хочет, но, по крайней мере, люди будут жить благодаря одежде. Вот представляете, вот настолько ее много. Но ладно, вернемся к нашему времени, к тому нашему времени. Сегодня очень много, да? А раньше одежда была очень значимой вещью, очень значимой для человека, очень ценной. Никто не мог похвастаться 3 комплектами одежды. Таких было людей на пальцах, наверное, пересчитать. И чаще эти были люди, которые были зазнайствующиеся вообще просто. То есть обычно это было просто вот что есть на тебе и все. И все. Максимум еще может быть сменный какой-то комплект старой одежды. Почему вот, допустим, вот упомянули, что был обмен одеждой, да, завет, кто-то сказал, да, завет. Когда Иоаннафан, помните, да, эту историю, он задружился с Давидом, когда он увидел вообще, что за парень классный этот Давид. И он думает, надо мне, дружить с таким человеком. Он просто классный. Но он действительно, я думаю, если бы мы его узнали, он бы тоже, может быть, нам понравился, наверное. Хотя они оба воины, то есть и они как-то друг друга увидели вот в перспективе того, что происходило. Но смысл в чем? Когда он это понял, и он понял, что я хочу с ним иметь вот эти отношения такие дружеские, не просто так, привет, раз там в полгода. Он снимает свою одежду, возможно, доспехи какие-то, и отдает это Давиду, говоря, ты часть теперь, все, моей жизни. То есть я скрепляю свои взаимоотношения с очень ценным для меня, то есть это вот то, что есть на мне.
И это было очень ценно. Или, например, помните, как его, Неиман был такой полководец, который приехал за исцелением к Елисею. Елисей не вышел, естественно. Ну, тут попсиховал, уехал. В общем, короче, ладно. В конце истории исцеляется, в общем, парень. Но тут приходит хитрый Геезий и говорит, короче, давай серебро и одежду давай тоже. Понимаете? Одежда, дорогие, важна была. Он, конечно, все это закопал, думая, что однажды потом пойду, наверное, на танцы, переоденусь, там, ла-ла-ла-ла, потом раз приду обратно, Елисей, я все здесь. Да, я буду дальше служить. Я не знаю, что он вообще рассматривал, как он использует эту одежду, может, перепродать хотел. Но одежда была очень важным, дорогие, и очень ценным тогда для людей. Люди, отдавая одежду в дар или еще как-то, они показывали, что их дар очень ценен. Очень. Я даже представить не могу такой жизни вообще. Но очень. Хотя, знаете, я сейчас наблюдаю то, что происходит с беженцами, как помогают церкви. И я присылал ролик там в группу. И знаете, я что увидел? Женщине просто пообещали кроссовочки для детей и ей. И она была очень рада этому. Я никогда не видел радостных людей от того, что им просто пообещали кроссовочки. Люди сегодня машину хотят, покупают, и счастья нет, потому что они уже хотят другую машину. Телевизор покупают, и счастья нет, потому что хотелось бы больше. И вы знаете, а тут просто обувь. И люди радостные. Это, наверное, нужно жить в этом, чтобы понять. Так вот, дорогие, одежда имела значение. И эту одежду, естественно, они стелят под копыта, бросают. А мы знаем, что копыта, они могут быть немытые. Ну, какая разница? Это же царь, это же Мессия, это все для царя. И вот Иисус, дорогие, открыто объявляет людям, я царь, я Мессия, поэтому они его ждут, и поэтому он входит. Поэтому в этот день, дорогие, Иисус принимает почести и хвалу людей. Он принимает. Хотя интересный, знаете, момент. Всю историю своего служения, как пророка, которого знал Израиль, он говорил всем, не смей говорить обо мне. Не рассказывай, кто тебя исцелил. Не ходите, не говорите. То есть он запрещал. А в этот день он никому ничего не запрещал. Все, я иду. И да, это вот такой вот тоже интересный момент и важный, что Иисус, Он входит как Мессия. То есть в этот день Он принимает всю хвалу, но не из-за того, что Он недостоин, а Он достоин. Он действительно Мессия, и Он действительно царь. Поэтому вся хвала, она достойна Его. И знаете, прошло время, конечно, и сегодня можно увидеть, к сожалению, что, как вот, знаете, история, вот у нас недавно сестра проповедовала, Наталья, да, истории, то есть они же учат нас чему-то, вот библейские. Так вот, к сожалению, мы можем увидеть эту историю, что люди возносили хвалу Иисусу, но не потому, что признали Его Спасителем, от греха. Они делали это, они Ему хлопали, они Ему ветки резали, они делали все это, воспринимая Его как того, кто поможет избавиться от проблемы. Иисус, у меня проблема, давай решай. Мы тебя встречаем, ты должен все порешать. И они ждали, кто будет вождем в восстании. То есть они же все время восставали против Рима. Все время. И они ждали, что вот, сейчас он поднимется против колонизации и все. И решит все наши проблемы. Мессия. Они видели в нем политика, поэтому они приветствовали его как царя, называя его сыном Давидовым, идущим во имя Господа. Вы ничего не слышите, ничего не напоминает вам? Идущий во имя Господа, благословен идущий во имя Господа. Ничего не напоминает? Помните Давида, который шел на Голиафа во имя Господа? И они говорили, сын Давидов, сейчас выйдет во имя Господа и Голиафу снесет голову, а мы будем радоваться. Симха. Радость. Да? Благословен. Они кричали Осанна. Помните? Осанна. А вы знаете, что значит Осанна?
Буквально это значит с древнееврейского «пожалуйста, спаси». Осанна — это не просто «Аллилуйя». Осанна — это умоление. Пожалуйста, спаси, благословенный, который пришел во имя Господне победить Голиафа, сын Давида, пожалуйста, спаси. Поэтому они, дорогие, не просто его прославляли. Они буквально просили об избавлении. Избавлении. Матфея 21 глава, 9 стих написано, да, современный перевод. Люди впереди и позади него восклицали: пожалуйста, освободи. Сын Давидов, благословенный идущий во имя Адоная, пребывающий в вышних небесах, пожалуйста, освободи нас. Но Иисус, дорогие, войдя в город, направился не туда, куда все ждали. Он не пошел завоевывать дворец. Он пошел в свой дворец. А какой его дворец? Храм. Он пошел сразу к храму, туда, где он мог служить людям, туда, где он мог учить их, туда, где он мог исцелять их. То есть он пошел к своему храму. Вот, кстати, тоже интересный момент. Я когда вот размышлял над этим, я одну вещь увидел, и Иисус ее понимал. Редко ты найдешь служителя на улице, особенно там, где ты находишься, на рыбалке там, или, не знаю, в каком-нибудь отпуске, или просто гуляя по площади нашей. Редко ты найдешь служителя там, чтобы за тебя послужили, там, может быть, помолились, может быть, чему-то тебя научили. Служителя все обычно искали где? В храме. В храме ты придешь, ты по-любому его там найдешь. Поэтому он не стоял просто на площади где-то там и уча. Он пришел в храм. Почему? Потому что люди, у которых есть надежда, связанная с Богом, особенные, они ищут. И они идут в храм. А там стоит священник. Или там стоит Иисус. И Он служит этим людям. Он дает то, зачем они пришли. Аминь. И Иисус идет туда. А вот то, что, конечно, сегодня происходит, и Иисус, понимая, что не все могут прийти в храм, но тоже нуждаются в Боге, как самаряне, как еще разные такие национальности, да? Бог во Христе делает нас с вами священниками и царями, чтобы вы своими ногами пришли в больничку и помолились, и пришли туда, и там рассказали. И каждый из нас сегодня несет служение Христа туда, где Он находится. Аминь. Ты, вернее, находишься. Аллилуйя. Ну тогда было так. Он приходит в храм, то есть чтобы служить. Но не это хотели видеть люди, дорогие. Не это. Все хотели. Все хотели войны, да, переворота. Они наблюдали за ним все дни. Понедельник. Вошел, смотрите, воскресенье, посмотрели, ага, понедельник, вторник, четверг, пятница, да. Короче, до суда они наблюдали за ним, и они не видели того, что они ожидали. Не видели. Он буквально не оправдал их надежд. Я молюсь, я молюсь, но я не вижу. Я не вижу, Иисус, что ты шевелишься там ради меня, что-то там. Ты же видишь мою ситуацию. И Писание говорит, толпы. Это даже не просто народ, это толпы. Люди, которые не увидели то, что нужно было увидеть. Они просто как толпа. Видя, что он не собирается выйти против существующей власти, то есть вот эта толпа, дорогие, быстро поменяла свою осанну на другую песню. И эта песня теперь была «Распни». Они, эти люди, ну, может быть, уже не в том количестве, но уже кричали совершенно другое. Да зачем нам такой царь? Распни, да. Хотят, да. А что с него толку? Обманул всех нас. Мы-то думали. И они говорят, распни. Если бы, знаете, я вот
Я вот думаю, мы иногда проповедуем, да? Иуда предал Христа. Иуда предал Христа. Потом мы такие думаем, ну, по сути, и Петр от него отказался. И Петр предал Христа. По сути, и Петр предал Христа. Но знаете, я вам сейчас вот просто говорю, весь народ его предал. Вот все, кто кричал «Осанна», вот все от него отказались. Это предательство не просто, знаете, тебя там друг один разменял там. Или подруга. И не просто там кто-то из родственников сказал, все, ты мне больше там ни брат, ни сестра. Это предательство, народ от тебя отказывается твой. Вот какого масштаба. Вы представляете, вот этот груз носил на себе Христос до тех пор, пока его не распяли. Все это нес на себе, на себе. Потому что люди отвергли Иисуса и оставили его, своего Мессию, своего царя. И мы это тоже сегодня можем видеть. Тоже можем сегодня это видеть, как люди не видят Бога, который умирает за них, приходя в церковь. Люди могут не увидеть, что Бог за них умер, но они просто ищут возможности что-то получить. Порешать проблемы надо. Вот у меня тут как бы проблемка, Иисус. Римляне как бы меня там вот эти вот, ну как бы визуально там такие вот достали, ты как бы с ними разберись. А если не разберешься? Ой-ой-ой. Что я с тобой сделаю? Понимаете, вот это сегодня тоже. И вот это разочарование, которое к нам приходит, когда мы не видим того, что Иисус разобрался с нашими проблемками, с нашими римлянами, оно приводит постепенно к неверию. Неверию. А затем к тому, что человек просто может снова предать Христа на распятие. Распять? В принципе, почему нет? Равнодушие. Вот что вкрадывается. И уже Мессия не Мессия. И царь уже не царь. Ну, наверное, не этот. Будем ждать другого. А что с этим делать? Да делайте, что хотите. Вот. Что нам показывает, дорогие, эта история входа Господня в Иерусалим? Чему она нас учит? По сути, уже много чему научила. Но есть конкретные вещи, то, что произошло, когда Иисус вошел в Иерусалим. Что мы видим, если сделать такой срез? Иисус пришел как царь. Аминь. Но пришел не на коне, пришел не в пышных одеждах, да? Знаете, иногда есть такое, ну, скажем так, не привлекал к себе внимание, как власть имеющий, золотом весь обшитый, понимаете, то есть вот такого внимания к себе не привлекал, был прост, на маленьком молодом ослике и в обычной одежде, ну, слегка, может быть, там, скажем, не очень обычной. Некоторые люди утрируют, что это вообще было что-то, чуть ли не царская одежда, но не было такого. Это была просто цельнотканная рубаха. Да, она была необычная, но это не был царский подарок. Поэтому мы должны вот как бы вот эту шелуху тоже немножко отсеивать, то есть, что нам как бы иногда преподносят, понимаете? Поэтому он был в обычной одежде того времени. А Иисус пришел как обычный, да, простой. Его сила, которую он побеждает, если мы рассматриваем, да, это время, вот то, что произошло, она не у как земных царей, то есть он не пришел с армиями какими-то. Его не сопровождали колонны людей. Его сила, она заключалась в том, что он любит, он милосерден, и он, в конце концов, жертвует собою ради нас, ради всего человечества. Его царство, в чем мы видим, то есть это, да, вот это не великолепие, вот это, знаете, есть такой фильм какой-то там, вот сериал какой-то «Великолепный век» там, и там показано, как они ходят в этой одежде, там, знаете, там вот эти дворцы, там. Вот его царство Иисуса не в этой пышности, не в этой пышности, а в смирении, с которым он пришел. На маленьком ослике, не на коне. И в служении, которое проявилось
вот, вернее, которая проявилась после того, как он вошел сразу туда, то есть он сразу пошел служить, да. Поэтому Иисус, дорогие, он смиренно служит, тем самым он, можно сказать, не заставляет нас любить Его, не заставляет нас верить в Него, не заставляет нас выходить с вербой там, или с пальмовыми листьями к Нему навстречу и стелить одежды. Он буквально покорил наши сердца. Он покорил наши сердца, и поэтому мы сами идем. Мы сами это делаем. Мы сами отождествляем каждое свое действие с тем, что мы говорим: Господи, гряди. Господи, приходи, наполняй мое сердце. Я хочу переживать. Мы сами это делаем. Он покорил нас не армией, а своей любовью, своим служением, своим сердцем. Поэтому, знаете, иногда, конечно, я вижу людей, которые работают на количество. На количество, то есть, чтобы было количество спасенных, и они так, знаете, так быстро повторяют за мной, тра-та-та-та-та-та, все, молодец, короче, иди. Все, и развернулся, и пошел. И такой думаешь, в смысле, а кто будет его, приведет в церковь, расскажет, на вопросы ответит. Да ладно, кто-нибудь что-нибудь это. В сердце-то он попал. Или это было просто, в смысле, ради того, чтобы было. Поэтому очень важно, дорогие, как Иисус захватил наши умы, чтобы и мы могли помочь человеку быть захваченными Христом в сердце. И его послание, дорогие, его послание было примирение с Богом. Примирение с Богом. Он не проповедовал о лучшей жизни, пышной жизни. Он не проповедовал об успехе. Он не проповедовал о суперкарьере. Он не проповедовал о том, что у тебя будет классная семья. Он об этом не проповедовал. Его послание было самое важное – это примиритесь с Богом. И все. И все устроится. И если ты прилепишься к истине, истина сделает свое дело, но ты примирись с Богом. Вот о чем он проповедовал. Дружба, помните, Писание говорит, дружащий с Богом, то есть, да, и понятие есть тот, кто дружит с миром. Мир растлевает людей. Но если ты дружишь с Богом, это сохранит тебя для Него и в вечности. Поэтому это было его посланием. Дорогие, если Иисус однажды совершил свой триумфальный вход в наши сердца, в твое сердце, в мое сердце, значит, он принят как царь. Принят как царь. Принят как Мессия. И значит, если он царь, то что он царствует? Он царствует в твоей жизни, он царствует в твоих обстоятельствах, он царствует в твоей проблеме с римлянами. Боже мой, покажите мне хоть одно место, где он говорил: давайте перебьем этих римлян. Вы что такие все неповоротливые, делайте что-нибудь. Нет. Он не борется с римлянами. Он вообще к этому не призывает. Он не проповедует об этом. А когда его спросили, надо ли отдавать кесарю кесарева, он говорит: конечно. А как же еще жить? Как же еще жить? Поэтому, дорогие, он царствует. Его любовь, она в мире и любви. Его царствование в мире и любви. Оно происходит. Его царствование должно влиять на нас. Аминь. И поэтому, дорогие, мне, кстати, понравилось, сегодня пели песню, и там моя память, сейчас я извлеку файл. Первая песня, значит, такие слова. Типа: дай нам познать твою любовь, та, которая в тебе. Что-то такое. Да? Были такие слова? Ну, примерно, наверное, да? Дай нам познать твою любовь. И вот если бы мы пели просто вот это: дай нам познать твою любовь, и то, как я живу, и то, как я себя чувствую, это и есть, наверное, твоя любовь. Я вот так все. То есть, если я этого не люблю, это твоя любовь. Нет. Мы поем: дай познать твою любовь, та, которая в тебе. И когда я понимаю, что, слушай, а есть любовь не та, которая во мне, которая говорит: да короче, а та, которая в тебе, которой больно, но она принимает, которая любит, которая раскрывается, не просто закрывается, когда я ничего не понимаю, я закрылся. Нет, открывается.
та любовь, которая в тебе. И вот когда мы вот такое царствование в своем сердце Христа воспринимаем в мире и любви, тогда мы говорим: Господи, я хочу познать эту любовь, та, которая в тебе. И когда я познаю такую любовь, что происходит? Она начинает проявляться через нас, чтобы мир видел. Мир должен видеть эту любовь. Если никто не видит любовь Христа через тебя, ты вообще в чем живешь? В каких иллюзиях? Мир должен видеть любовь Христа, которую познал ты. Это что? Это любовь. Это когда он говорит, когда увидят любовь между вами хотя бы. Люди задумываются, ничего, слушай, а почему между ними любовь? А они мои ученики. Помните, Писание говорит? А добрые дела? Когда мы творим добрые дела, социальные какие-то проекты или еще что-то, о чем мы говорим? Мы умножаем эту любовь. Мы ее транслируем в этот мир. Почему? Потому что мы познали любовь, которая во Христе. И я хочу ее транслировать. Я бы сам давно не пошел бы не собирать ни эти подарочки, не развозить их. Я бы сказал: у меня нет времени, я вот так устал. Дача, там, огороды, жизнь моя, жестянка, и все мое там болото. Вот бы я какую песню спел бы. Но во Христе я убираю все то, что, к чему я прилепился, отделяю себя для Христа и говорю: Господи, вот я, возьми меня на это время. Да, никто не пошел, я пойду. Да, никто не поехал, я поеду. Добрые дела, в этом любовь, дорогие Божии, все это прославляет Бога. Мир может видеть тогда, кто царствует в нас. Ты спросишь: кто твой царь? Иисус. Но со стороны никто не видел. Никогда. Возможно. А может, и видел. И вот здесь, слава Богу, мир может видеть, кто царствует в тебе, в тебе. Мир может видеть то. Помните, Иисус пришел в селение, чуть-чуть не приняли его. Ученики тут как тут. Иисус, давай, огонь на всю эту деревню. Вот так вот ее, недостойных всех. Иисус говорит: вы какого духа? Вы какого духа? Вы что, не знаете, какого духа? Кто в вас царствует? Аминь. Кто в нас царствует? Да у нас даже мыслей таких быть не может. Нет, может. Может. Не может. Может? Поступков не может. Мысль может, да. Пока она еще летает. Но потом я, кстати, старый охотник. Мысль убил. Все. Да, хорошие оставляю. Хорошие пускай гнездятся. Аллилуйя, дорогие. Бог царствует, потому что мы Его Духа. И Богу, дорогие, Богу нужно наше сердце и наша любовь к Нему. Так давайте же дадим место Богу. Отлепимся от всякой суеты, от всяких забот, которые поглощают наше сердце, поглощают наше внимание. Вы думаете, зачем я вам книжки кидаю в группу? Ролики всякие, картинки. Отделите себя, дорогие. Отделите, почитайте, назидайтесь. Это не просто какой-то там смехопанорама, которую вы там, может, пересматриваете там раз за разом или какой-то сериал прокручиваете. Это, дорогие, все для того, чтобы Христос мог наполнить ваше сердце. Вы могли переживать Его. Суета в сторону, Бог на первое место. Матфея 6:33 написано: ищите же прежде Царствие Божьего и правды Его. И это все. И вот эти все заботы, которые ты отложил на время, Господи, я откладываю этих римлян, Боже мой, тех вот римлян, которые колонизировали, да? Ладно, давайте римлян, а то подумают, сейчас вот мы против итальянских римлян, да? Колонизаторов. Кто тебя колонизирует сегодня? Давай, вот представь, вот у тебя есть ситуация. Есть колонизаторы, которые просто, они оккупировали тебя. Ищите же прежде Царствие Божие. Откладывай этих колонизаторов в сторону. Приходи к Богу. Соверши то, что ты должен совершить с Господом. Обеты твои, поклоны, там, я не знаю, поклонение, славу воздай, поблагодари, почитай Писание, помолись.
И, возможно, ты повернешься, а эти колонизаторы уже перебили друг друга и убежали из твоей жизни уже. Да, и все, что тебе нужно, еще пойти и собрать за ними все, что они нам награбили. Просто, как говорится в хозяйстве, все пригодится. Понимаете? Колонизаторы, Богу их отдай. Богу их отдай. Аллилуйя. Аллилуйя. И пусть, дорогие, с вербным воскресеньем нашим, да, которое вот мы знаем на России, вербное воскресенье. Пусть, дорогие, с вербным воскресеньем в жизни людей будет не просто веточка в вазе, но и понимание. Понимание того, благодаря какому событию, то есть это все сегодня люди делают. Кто вошел в твою жизнь? Кто может войти в ихнюю жизнь? Вы знаете, кто может принести вот эти вот царства вот этого мира и любви в ихнюю жизнь? Вот для меня, мы иногда думаем, как проповедовать? Как людям проповедовать? Я не знаю. И я не знаю, то есть всех, как сказать, ходов, то есть как людям проповедовать. Но, дорогие, если ты увидел веточки у людей на улице или где-то там, ты можешь просто сказать, а что это значит? И он тебе будет рассказывать свою историю. И в это время Дух Святой говорит тебе, расскажи ему то, что я хочу рассказать. Что за этими веточками спрятано? Что они не видят за этими яичками, куличками, понимаете? Расскажи. Не осуждая, не надо бить там в бровь, типа я там сразу религиозник. Не этим надо заниматься, а проповедовать Христа. Это же такая возможность для нас, Рождество, Пасха. Столько инструментов Бог нам дал, а мы все сразу, не красился, грешник. Вот, да это разве Евангелие? Да пусть красит, мы красили недавно с ребенком, познать мир красок. Причем это, как еще говорят-то, и практично, и полезно, да, или как еще говорят. Ну, короче, мы же их съели, не выбросили. Да? Поэтому, да. Да слава Богу, знаете, пусть Бог благословит, просто нам нужно, дорогие, рассказать им. Рассказать. Пасха – это светлый праздник. Светлый. Он не темный, не зеленый, не оранжевый. Он светлый праздник. И если ты возьмешь часть этого света и просто принесешь куда-то, поверь мне, ангелы тебе спасибо скажут. Станцуют. Да, за тебя. То есть почему? Потому что свет, он должен распространяться. А для этого его нужно нести. Нести и нести. Аминь. Давайте встанем. Аллилуйя. Слава Богу, дорогие, за вход Христа в Иерусалим. Вход в Христа, то есть для нас это образ того, что Господь однажды пришел в наши жизни. Наши ворота, они не были как эти игольные уши, где Христу надо было вот так вот, знаете, и так невозможно, знаете. Нет! Наши ворота открыты для Него. Он входит с триумфом. И мы здесь, вспомните свои первые впечатления, когда вы переживали Христа. Ну, возможно, кто-то вообще этого не переживал. Но я здесь ревел, сидел на коленях, дорогие. У меня были такие переживания, когда Христос касался моего сердца. Я понимал, что в этот момент я наиболее был открыт для Него. Христос, Он хочет не просто войти. И, знаете, так, зашел, а ворота-то замуровали. Вы же знаете, да, что эти ворота замурованы? Да? В Израиле, по-моему, эти же ворота замурованы. Да. И у тебя куда входить? А у тебя открыты. А у тебя открыты. И он заходит и царствует. И это царство, оно распространяется на все твои сферы. На все твои сферы. И ты почему? Ты же ищешь Царство Божие, а Бог устраивает все. Потом почему? А Он же царствует. Он же заботится. Он
заботится теперь. Вы только представьте, Он царь. Зачем тебе заботиться? Он заботится. Не, ну я же забочусь, я же там иду. Он тебе даст правильные заботы и правильные мысли. Если ты доверишься Его заботе, Он заботится. Вы знаете, Авесолом, когда завоевывал, когда забрать хотел царство у Давида, помните, что сделал Давид? Он говорит: давай я встречу тебя, врага моего, и покажу тебе, кто помазанник. Да? Нет. Он не так сделал. Он встал, и всей свитой, которая пошла за ним, и вышли они, и ушли из города. А знаете почему? Люди. Чтобы людей не погубить. Потому что тогда бы пришел Авесолом, который был без башни, извините меня, то есть который не думал вообще о том, что происходит. Ну, потому что у него были коварные планы, и его использовал другой дух. Он бы просто ради своего царства сравнял бы всех, чтобы воцариться. А Давид, который был царь, он думал о своем народе, и поэтому вышел, и поэтому Бог его потом опять привел. И народ был сохранен. А почему? Бог заботится. Он царствует. Он царствует. Поэтому, дорогие, давайте будем молиться. Господь Иисус, мы благодарим Тебя за этот день, за величие, Господи Боже, Твое, и за событийность, Боже, и триумфальность того, что произошло, Боже, в то время, когда Ты входил, Боже, в врата Иерусалима, Господь. Все пути были для Тебя открыты, Господь, и Ты шел туда, куда хотел. Ты пришел в Твой храм, чтобы совершить служение свое. Боже, чтобы совершить это очищение, Господь, Ты выгнал, Боже, всех тех, кто сидел в храме в тот день, всех менял этих развратников, Господи, которые использовали просто имя Твое. Ты все это выгнал. Поэтому, Боже, я молю Тебя, войдя в наши сердца, выгони, Боже, этих менял, Господи, которые там, Боже, живут и разменивают Твое святое имя. Внутри нас, Боже, разменивают, Господи, Твое Слово на свое. Боже, пусть будет чистое, пусть будет открытое, пусть будет исполненное Духом Твоим во имя Иисуса Христа, испытанное Тобою, Господи, и утвержденное в Тебе. Боже, во имя Иисуса, Ты царь, и Ты царствуешь, и мы принимаем, и мы, Господи, желаем, чтобы это было всегда Твое царствование в нашей жизни. Во имя Иисуса Христа благодарим Тебя за Духа, благодарим Тебя за водительство, благодарим за то, что можем пребывать сегодня в Тебе, пребывать в том, что принадлежит нашему Отцу. Благодарим, Иисус, за Твое Слово. Аллилуйя, пребывающее в нас. Спасибо. Спасибо. Аллилуйя.